день. Миллионы других людей я начинаю его в дороге. Даже если они едут на работу, я еду просто так. Нет, конечно, не просто так. Моя работа рисовать иллюстрации, а в дороге я вдохновляюсь. Вчера, например, я видела женщину с очень добрыми глазами. Наверное, она врач. А за день до этого видела очень серьезного молодого человека с улыбкой ребенка. Возможно, он хоккеист. Рисовать просто миров было довольно сложно, поэтому я рисую реальность, в которой для достижения цели нужно преодолевать препятствия. Представьте, что если бы московский транспорт был не таким, как мы привыкли его видеть? Что если бы это был мир испытаний? Привыкая к хорошему, перестаешь уже хорошее замечать. Вначале остановились. Ах да, альтернативная реальность испытания героев. точки на карте, позволил людям чаще видеть далеких близких, сократил время в пути, стал неотъемлемым